как мы вообще можем говорить что-то о животных, не побывав в их шкуре? Ребят, это неправильно. Вот если так рассуждать, знаете, каким бы я животным хотел быть? Я бы хотел стать улиткой, чтоб дом на себе таскать, и чтоб ипотеку эту в гробу в белых тапках видать. А я бы хотел стать лисичкой, пушистые они и хитры, чтобы всю жизнь болтаться на шее своей жены. А я бы стал крокодилом, но шить из кожи людей. Не стал бы я ни ботинок, ни кошельков, ни ремней. Димыч, давай ты. Давай, ну давай. А я в морозную выхухоль лапти хлебал поперек. Синус мой молибденовый курсором царапал надысь. Что ты поешь? Это не я, это голоса какие-то, но я не знаю, серьезно. Юля, спасай ситуацию, Юля. А я бы стала комариком. И раз уж носик как шприц, себе бы в любое место я ботексом тыц-тыц-тыц. А я выбираю волка санитаром леса, чтоб встать и за оставленный мусор руки по локоть съедать. Ну что-то ты слишком жестко, давай хотя бы по кисть. Ведь человек и без кисти мусор не бросит ни в жизнь. А я бы хотел стать гепардом, чтоб мимо пробок нестись. Но тут из окна бутылка. А тут уже я и по кисть. Димыч, подытожь. А я бы остался Димой. Правильней это пойми. Давайте любить животных и оставаться людьми. Дорогие друзья, сегодняшнюю программу «Не вешать хвост ветеринары» для вас создали и сыграли наш бизон, наш пучеглазый бизон Дмитрий Брикоткин, наш соловей Вячеслав Мясников, наш светский лев Сергей Исаев, птица высокого полета Дмитрий Соколов, наша жар-птица Юлия Михалкова, наш когда-то золотой теленок Максим Ярица, наша рыжая лисица Андрей Рожков, наша акула-пера Александр Попов, еще одна наша замечательная акула-пера Сергей Ершов, наш музыкант Сергей Калугин, замечательная группа Ливер Бэнд с бэк-вокалом. Ну и, конечно же, наш гиппопо-бегемотик Сергей Нефиевский. Комарик. А все вместе шоу «Уральские пельмени».